Видите, порвалась веревочка крестика во время драки. Хорошо, что я его тогда снял по приказанию этого самого въебистого из них, которого еще там был, который не боксер и не здоровенький тот, а третий. Он сказал: сними крест. Я сказал: хорошо. Снял и положил в карман, и потом после драки смотрю, а он... Так бы, если бы я не снял, он бы у меня просто там потерялся. Затерялся бы в траве, где я упал, где он пнул меня. Или где-то еще выпал бы. Так он у меня хотя бы остался. Он у меня уже 2 раза выпадает. Первый раз выпал, когда я на работу шел устраиваться. Я еще подумал, что это плохой знак. Сейчас бабушка придет, и я это передам. Там всякие документы бюрократические, она в поликлинику пойдет и лекарства выпишут. Или куда. По этим документам, там куча документов. Жесть. И она еще передаст пряники какие-то. Я не хочу вообще есть. Аппетита нету никакого вообще. И она там попросит, вроде как сказала, что скорую вызвали моей маме. Но, скорее всего, не вызовут, потому что это же Россия, это же поликлиника. Точнее, моя родина это... Но правительство, которое у нас сейчас, и вся вот эта вот система, это не моя родина. Моя родина это то, за что мои деды умирали в войне, все погибли на Курской дуге, работали в колхозах, потом до этого были крепостными рабами. Один мой дед кулака застрелил, когда тот хотел его застрелить в лесу и забрать все деньги, которые мой дед заработал, работая на него. Мой прапрапрапрадед. И таким образом мой прадед выжил. Вот это моя родина. А не эта система, где мама умирает, где и поликлиники похер. Меня лишили слуха частично. Болит и ноет, переходящая в режущую боль. Ухо просто так. Теперь, спустя столько времени. Полиции похер. Врачам похер. Только на Бога надеяться. Скоро антидепрессанты закончатся. Начнется зима, темно. Возможно, и моя жизнь закончится. Может быть, жизнь моей мамы закончится, потому что она заболела серьезно. Скорее всего, может быть, мы не доживем все мы. Я, моя бабушка, я и мама до конца года, не дай бог. Дай бог здоровья. Дай бог выжить. Да, я думаю, меня не будут спрашивать в аду, почему я сбросился с крыши. Они скажут: нам похер, что твоей маме не помогли врачи, что ты же родился в России, где все твои предки были крепостными рабами, потом в колхозах, потом на войне умерли, потом простыми русскими людьми, с которыми никто не считается. То, что тебя избили и так далее. И им в аду, этим чертям, которые будут меня пытать,
Им будет пофиг. Где-то слышал, что если человек, который родился в России, то он уже достоин. Мне кажется, если человек родился в провинции, он уже достоин в рай попасть. Еще жизни родиться в каком-нибудь цивилизованном мире, где есть медицина хотя бы. Здесь один врач, лор-врач, один на весь город, Аксенов, и принимает только в травматологии. Лечит примитивнейшими способами, которыми можно было дома лечиться. Просто прикладывает левомекой гель и все. Капали мне один раз только каплю какую-то. Непонятно какую. Один раз только и все. Короче. Ничего хорошего я, видишь, как всегда, не сказал. Сейчас я пойду ждать бабушку, встречу ее у подъезда своего. В тюрьму попасть здесь очень легко, потому что полиция не работает, отморозки работают. Отморозки объединяются в банду, нападают, избивают лежащего, один из них. Всегда есть в банде один боксер, один здоровый, и третий просто лох какой-то, но он выебистый. Но он умеет драться, он прошел еще военную подготовку, там, военный рукопашный бой, он умеет драться. Я вообще, в то время как я рисовал для города, они тренировались, избивали кого-то. И все такое. Конечно, я проиграл. Еще и ночью я ничего не видел, когда дрался. Но я, по крайней мере, подрался. Думаю, на этом история не закончится, меня еще и забьют. Скорее всего, я искалечу его, а затем меня искалечит его банда. Или посадят меня. Ну, может быть, его родители вызовут ментов, меня посадят. И все. За то, что он на меня напал. А я его, оборонявшись, искалечил. Либо он не будет жаловаться, родителям не попадется на глаза, а сразу позвонит своей банде. Они приедут и искалечат меня. И все. Выбора никакого нету. И убьют, потому что у меня слабое здоровье. Вот и вся моя судьба в России. Все. До свидания, ребят. Ставьте дизлайки там, подписывайтесь, пишите мне, какой я плохой, там, все такое. И все такое. Блин, ухо реально ноет просто фоном постоянно. Хотя я ничего не мочил его, ничего, просто... Я вот думаю, может мне просто лучше умереть. Зачем мне жить здесь? Зачем мы здесь мучаемся? Я никого не призываю. Ну хорошо, спасибо. Если Господь так хочет, я выдержу все, я буду мучиться. Хорошо, Господь, прости, пожалуйста, меня за эти греховные мысли. Я буду страдать, мучиться, существовать, не имея возможности реализовать свой творческий потенциал. Ты скажешь, как ты не имеешь возможности? Посмотри видео, где меня пиздят, где на меня нападают, вызывают наряд полиции, когда я рисую. Посмейся, а потом говори уже, что могу реализовать творческий потенциал или нет. Начни там советы свои давать, там, умные. Короче, ладно.
Ладно, извините за этот негатив. Ни подруги, ни друга, ни девушки, ни друга, ни подруги, ничего нет. Те ребята хорошие почему-то забыли про меня. С той квартиры, где меня избили, те отморозки из девятки. А хорошие ребята почему-то забыли про меня, они вообще мне ничего. Я его попросил, чтобы он на WhatsApp написал мне. Ничего не написал, не позвонил. Ничего. Ладно. Со смирением принимаю. Я просто буду доживать одиноко. Со смирением принимаю. Я могу еще тысячу раз сделать подходов, в интернете пытаться знакомиться. Всем похер здесь. Пойми, уж поверь. Думаешь, я не стараюсь? Вот поговорка «тот, кто ищет, всегда найдет», здесь она не работает. Здесь работает поговорка «оставь надежду всяк сюда, здесь рожденный». Ну, не всяк, но такой, как я. Ладно, короче. Вот вам позитивного мишку напоследок. Все, ставьте дизлайки, там 1000 дизлайков и все. Угрозы пишите мне. Чего вы стесняетесь? Я просто не знаю, там мне писали угрозы, но что-то то ли YouTube удаляет автоматически, то ли что. Я заходил, прям искал в спаме, вообще везде искал, во всех разделах. Не мог найти, как будто бы чел взял, написал и удалил. А зачем ты удаляешь? Думаешь, полиция будет что-то там искать по ютубу? Ничего тебе не будет искать. Можешь хоть 1000 угроз писать мне.